Ну, до конца этого сезона обязательно доиграем в Украину. Украины. А что будет потом? Ну, а дальше, как тут будет решаться межгосударственное дело, мы же не знаем. И какие вы сейчас имеете вплыву в керевництво Севастополя? В влияние на руководство клуба. Просто мы уже... финансируем. Просто тот факт, что вы персонально в Крыму, как это на ваши взаимодействие с клубом? Ну, есть же телефоны и какие-то другие средства связи. И мы имеем возможность влиять на работу клуба. С Красильниковым про что Ну, а качестве игры о том как Идет подготовка к тому или иному матчу, как мы готовы. Ну и в процессе матча мы там обсуждаем моменты. Ну, то есть у нас идет нормальный рабочий процесс, какой был раньше, такой есть сейчас. В вы заявляетесь? Ну, пока, пока нет. А если Севастополь в разе, если не буду играть в Севастополе. Чего вы готовы, если финансоваться иншу команду? А, возможно команда будет приезжать в иншуку. Мы рассматриваем такой вопрос. Рассматриваем. Самая команда? Пока не знаю. Мы рассматриваем такой вопрос. Может быть, это и будет.